В общем, решил записать ролик по Хавалу. Самой распространенной ее болячки — это когда закрываешь двери. Она вот сейчас хорошо закрылась. А иногда происходит то, что она не закрывается, двери постоянно. Приходится дополнительно щелкать. В моем случае еще не скрипят. Сейчас вот машина на наклоне, нормально закрывается. Что касаемо этой двери. Вот, одна дверь плохо. Вот. Присутствуют вот такие моменты, когда она не сразу закрывается. Вот надо чем-нибудь этим заняться вопросом. Пока сильно не кинешь, она не закрывается. Вот даже сейчас попытался закрыть. Пока сильно не сделаешь, ничего не закрывается. Предварительно решил заняться данной проблемой, попробовать ее устранить. Присутствует еще вот такой момент, когда закрываешь стекло, тоже тут что-то прыг-прыг делает, тоже непонятно. Как с этим бороться, подсказывайте. В прошлом видео я говорил, что здесь есть какой-то скрип, который очень сильно проявляется, когда едешь где-то по неровностям. Походу. А вот с этой стороны уже так не делает, интересно момент. С этой делает, с этой то и нет. Поближе к себе подвигать. Ну-ка, если так было. Так открыто держать. Вот этим кресло сейчас надо будет его снять и добраться до этой стойки. Этого надо будет кресло скинуть, порожек и вот до нее добраться. Так, вот задние эти накладочки надо скинуть будет. В общем, короче, тут видно и грязь, и пыль. Машина, видно, по пыли гоняла. Вот такие сзади крепления. Я так понял, верхняя часть сначала снимается, и здесь она так на этих держится. Вот здесь, короче. Ну, в принципе, нормально. О, находка! Нашел какие-то тут интересный прибор. Что он делает? Да? Вот это. Какие-то всякие артефакты. Вон дырки сквозные, прям на улицу идут. Вот это. Ага. Что это? Папа. Соска какая-то детская, да? Как выглядит машина без кресла? Что-то у нас встречается под пластиком. Видно, тут реально надо все проклеивать. Много мест, где... Так, вот тут ремешочек поднимается вверх. Пылища нас не отступает. Сейчас будем именно вот этот скидывать, боковой вот эту пластик. Посмотрим, насколько сложно. Ну, вот эти, в принципе, легко скинулись. Что касаемо вот этих моментов, здесь вот даже резиночки есть. А вот этот снял. А здесь резиночек нет. А, вот хотя есть, нет. Они у нас здесь отпечатались. Ну, в общем, судя по вот этому месту, здесь как бы напрашивается какой-нибудь, как выглядит стойка. Думаю, еще добраться до вот этого места. Ну, сколько пластика накидал в багажник, буду обклеивать. Короче, решать проблему как-нибудь, чтобы там меньше было лишних звуков. Продолжаю заниматься дверью, искать, в чем же происходит тут скрип. За это время, что вот эти все стойки, которые здесь закреплены, я без них прокатился, звук остался. Изучая дальше этот вопрос, понимаю то, что дело все же в двери. Начал с дверью заниматься.
Здесь, конечно, все неординарно. Попросил пацанов, мне помогли разобраться с зазорами, выставили все, чтобы все четко стояло. Но при всем этом скрип никуда не пропал. Также ко всему натыкался на людей, которые говорят, что вот эту направляшку надо регулировать, что ее если вверх чуть-чуть поднять, от этого тоже эффект улучшается. Сейчас здесь, конечно, от стекла тоже есть вот такие нюансы. Со стеклом вот тоже моменты присутствуют. Не знаю, то ли это так должно. Здесь на этой машине вот с дверьми я прям приходится постоянно играться. Надеюсь, еще и в будущем сделаю бесшумку. Тоже должно помочь. Также ко всему надо еще найти вот такую резинку где-то. И здесь она есть, на той двери ее нету. Тоже предстоит еще искать. Следующее, что я хочу сделать, это обработать все резиновые уплотнители силиконом. Короче, решил пролить вот эту резинку. Что у нас по итогу получилось? Такая вот маслянистое покрытие. В принципе, неплохо зашло. Закрываться должна уже прям нормально. Сейчас проверим в движении, ушел этот звук, либо нет. Уже звука поменьше. Один маленький такой какой-то был. Короче, смазка помогла. Посмотрим, насколько этого хватит. Нашел одно видео по регулировке данного вот этого замка. Говорят, что вот это если чуть-чуть вверх поднять, должна дверь лучше закрываться. Сейчас как раз это и проверим. Для этого взял торакс. Ну, проверяем. Машинка немножко наклоном в ту сторону. Сравним даже с задней дверью, попробуем. Ну вот, с одинаковым усилием и также с одинаковым здесь. Здесь уже закрывается. Ну, порегулировал, немножко вверх поднял, не знаю. Вот, в принципе, по водительской посмотрели, вроде так. Сейчас еще на задней попробуем, потому что есть с чем сравнить. Вот, если сравнивать. Вот чуть-чуть сильно бросил, вот не закрылось. Вот на таком сейчас запомним и попробуем отрегулировать. Ну вот, чуть-чуть отрегулировал, смотрим. Ну, через раз получается. Ну, короче, чуть-чуть лучше стало, процентов на 20 закрываться, но не до конца все равно. Ну, я думаю, предварительно, конечно, еще в конечном итоге обешумку сделаю. Там уже будем смотреть полный результат, что у нас в конечном итоге получится. В общем, я решил проверить жидкость у себя в гидроусилителе. Примерно вот такой сейчас уровень. Кто знает, какую сюда жижу надо доливать. Ну, желтая, больше желтый похож. Здесь на ней ничего не написано. Начал гуглить, смотреть, там написано PSF3. Здесь у меня PS просто обычно идет. Подходят они, совместимы. Вроде бы по жидкостям смотрю. Тоже желтая больше оттенок. В общем, я этой как бодяги залил. Чуть выше уровня стало. Будем, короче, посмотреть. Ну а вы пишите, что вы заливали, либо доливали, либо меняли на что. Сейчас еще послушаем, гудит, не гудит рейка. Если прислушиваться к рейке, сейчас вот руль поверну.
есть такой небольшой, так, ну не знаю, пройдет, не пройдет, либо уже пора жидкость менять. Ну, уже на данной жидкости я пробежала машина 57 тысяч. Тут надо тоже этот момент посмотреть, может быть, реально задуматься о замене. Вместимость багажника Haval M6. Ну, вот она. Первое испытание, трасса. Едем сотку почти. Вот, наконец-то первая поездка на отдых. Машина вот уже приехала. Сейчас посмотрим, насколько тут живности много. Вон один кто-то уже самоубился. Ну так, в целом, отлично. 110-120 комфортно едет. С полным салоном загруженным. Что ждет каждого водителя после отдыха? Первое, это вот такие вот самоубийцы. Также вот у нас убился еще один чувак. В принципе, тут все более-моль нормально. Еще что у нас? Так, вот есть такие экземпляры. Надо, вот будет пищалку на жаре стояла, отвалилась. Надо скотч поменять на другой, на тремовский хороший. Ну и загаженный салон песком. Сейчас будем это все вытаскивать, снимать, чистить и наводить чистоту в машине. Так, какие последствия от жары, когда она постояла на солнце? Отклеился вот этот скотч, будем его на другой менять. Ну и вот красота, все на месте. С той стороны вот как раз именно этот скотч двусторонний. Получил посылочку, брызговики. Короче, это пластик средней жесткости, не знаю. Ну вот так на изгиб делаешь, в принципе, ну жестковатый немножко, может, надо больше сказать, жестковатый, чем... Ну форму держит. Единственное, надо посмотреть, как они встанут на машине. Это первый. Это вот задний. Вот крепление, как реализовано. Даже в комплекте есть вот такие винтики черненькие. В общем, короче, примеряем на месте, смотрим, как будет выглядеть. Ну, вроде по зазорам все стоит четко. Проблем как бы нет. Единственное, вот меня вот этот момент парит, что вот здесь есть такой как бы заостренный момент. Попытался двусторонним скотчем сделать такую как бы площадку, чтобы она не терла мне крыло. Ну и следовательно потом не ржавело. Посмотрим, сработает, не сработает. Даже если отсюда смотреть, не такие огромные лопухи, как некоторые варианты есть. По отверстиям вроде бы тоже все попадает. Ну, хорошая модель. Единственное, вот здесь, конечно, надо что-то придумать, чтобы не терло. Ну, в принципе, смотрится нормально. Я думаю, будет прям колхозно смотреться. Все, в принципе, форму сочетается. Также и с этой стороны. Сильно не торчат. Ну, короче, получилось прикольно. Короче, пытаюсь припарковаться в гараж. Вот у нас вот так. Здесь вот столько остается расстояния. Ну и сзади там прям впритык. Ну, самое главное, что поместилось. Есть, конечно, моменты, но поместилось. Вот еще одна новенькая обновочка. Поставил такую крышку, воронка. Хоп. Открывается. И вот такая вот с открытым ртом. А вот у нас крышка, которая от нее шла изначально. Она оказалась больше, чем мне казалось.